Задачи выполняются. Силами АТО мы не проводим штурма жилых кварталов и ставим задачу ограничения не, не атаковать там, где есть угроза гражданскому населению. Противник провоцирует нас и все делает возможно для того, чтобы мы применяли мощное, более серьезное оружие, для того, чтобы провоцировать жертвы среди мирного населения. Поэтому те, которые начинают рассказывать, что операция идет медленно, плохо, каждый должен заниматься своим делом. И политикам, я говорю, и всем остальным. Не надо умничать, надо помогать. Спасибо. Как помогать? Поддерживайте да, это морально. Я тебя поддерживаю. Сводный отряд милиции. Мы его сделали.